Вы на канале «Умно и разумно». Вы пробовали лавровый лист от кашля? Это натуральное средство от простуды, вирусов, сезонного гриппа, а также бронхита. И не только. Сейчас вы узнаете, как следует приготовить сироп из лаврового листа лимона от кашля. Вы можете этот сироп легко приготовить в домашних условиях и, что немаловажно, из натуральных ингредиентов. Этот сироп очень приятен на вкус. Он способен за короткое время избавить от лишней слизи, облегчит ваше дыхание, эффективно снижает дискомфорт от кашля. Приготовленный сироп для взрослых принимать следует 3 раза в день, по 1 столовой ложке за 1 раз. Итак, приступим к приготовлению лимонно-лаврового сиропа от кашля. Возьмите 12 листьев лавра и все мелко измельчите. Знаете, лавровый лист очень полезен и целебен для здоровья и не вызывает никаких побочных эффектов в организме. Это лучшее средство для удаления выделений из легких, снятия дискомфорта, лечения бронхита, а также кашля при курении. Особенно в осенне-зимний период. Результаты очень положительные. Возьмите ковшик, налейте туда стакан воды и добавьте 20 столовых ложек сахара. Неважно, какой сахар вы будете использовать в приготовлении этого сиропа. Поставьте на плиту, включите слабый огонь и слегка помешивая, доведите до кристаллизации сахара. Бабушки часто употребляли щербет от кашля, а также с карамелизованным сахаром. Это проверенное народное средство для органов дыхания. Когда сахар потемнеет и станет однородной, золотисто-коричневого цвета, добавьте к нему стакан воды и хорошенько перемешайте. Когда сироп закипит, добавьте раздробленные листья лавра. Домашний сироп защитит и предотвратит распространение бактерий и вирусов. Это средство является одним из самых эффективных сиропов от кашля. Дайте так покипеть сиропу 5 минут. Снимите с огня и дайте остыть. Лучше будет, чтобы вы оставили на ночь. Приготовим лимон. Нарежьте лимон дольками. Этот лимонно-лавровый сироп. Удалите косточки с лимона, выжмите сок. Далее процедите сироп от листьев лавра в чистую сухую банку с помощью сита. Затем в этот сироп добавьте выжатый сок лимона. Хорошенько перемешайте. Лимон обязательно улучшит вкус сиропа, что придаст ему цитрусовую нотку. Закройте крышкой банку и храните в темном прохладном месте. Пару недель принимайте этот сироп от кашля по 3 столовые ложки ежедневно. Желаю вам здоровья. Благодарю за внимание. Всем пока.